Здравствуйте. В эфире обзор чрезвычайных происшествий, в студии Юрий Осипов. В Якутске перед судом предстанут двое мужчин за преступление, которое совершили в 2015 году. По сообщению прокуратуры Якутии, 56 и 48-летние жители Якутска обвиняются в умышленном причинении тяжкого вреда здоровью, опасного для жизни человека, совершенном группой лиц, повлекшем по неосторожности смерть потерпевшего. Так, по версии следствия, преступление произошло в один из дней в период с начала августа по конец сентября 2015 года. Обвиняемые в компании выпивали на даче. В процессе возникла ссора. Мужчины избили знакомого, находившегося на даче вместе с ними. В результате у пострадавшего диагностировали закрытую черепно-мозговую травму со скольчатым переломом основания черепа. От полученных ран он скончался на месте происшествия. После преступления обвиняемые вывезли труп на безлюдную местность, где закопали в землю и засыпали щебнем. Преступление раскрыто в результате проведенных оперативно-розыскных мероприятий, в том числе путем установления свидетеля преступления. На данный момент дело направлено в суд. Жители Нерюнгринского района обвиняются в вымогательстве. По сообщению Следственного комитета республики, в группе вымогателей также состояла школьница. Так, по данным следствия, в январе этого года 25-летний молодой человек, используя фейковый аккаунт в социальной сети и представляясь девушкой, вел переписку интимного характера с 18-летним юношей. Его целью было вымогательство денег и иных предметов, к чему он привлек 30-летнего приятеля и 15-летнюю знакомую школьницу. Как установили следователи, группа распределила между собой роли. Девушка позвонила потерпевшему и предложила ему встретиться. В салоне автомобиля уже находились ее приятели, которые потребовали от потерпевшего и его друга по 10 тысяч рублей с каждого. В случае отказа угрожали применением насилия и сообщением о противоправных действиях по переписке интимного характера с их несовершеннолетней приятельницей в правоохранительные органы. Молодые люди, не имея денег, передали злоумышленникам 2 гитары, ноутбук и 3 мобильных телефона. Позже все были задержаны сотрудниками правоохранительных органов. В настоящее время по уголовному делу проводится расследование. В отношении всех 3 фигурантов уголовного дела избрана мера пресечения в виде подписки о невыезде. Они допрошены в качестве подозреваемых. Помимо этого, у следователей имеется информация о том, что это не единственный эпизод преступной деятельности группы, участники которой подобным способом вымогали деньги у людей. В Ленске местного жителя осудили за ложное сообщение об акте терроризма. Прокуратура республики сообщает, что 36-летний мужчина в ноябре прошлого года со своего мобильного телефона позвонил на номер телефона службы 101 Центрального пункта пожаротушения Федерального государственного казенного учреждения и сообщил о спланированном теракте одного из многоквартирных домов Ленска. Во время расследования уголовного дела подсудимый признал вину и раскаялся в содеянном. Суд приговорил подсудимого к 6 месяцам исправительных работ с удержанием 20% из зарплаты ежемесячно. Заместителя главы одного из наследников Алекминского района привлекли к административной ответственности. Об этом сообщает прокуратура региона. Его обвиняют в неисполнении законных требований прокурора. Была проведена проверка соблюдения порядка обращений граждан. По ее результатам в администрацию Нерюктяинского первого наследника прокурор внес представление об устранении нарушений. Но меры по устранению этих самых нарушений не были приняты в установленный срок. В связи с этим в отношении заместителя главы возбуждено дело об административном правонарушении по статье «Умышленное невыполнение законных требований прокурора». Обвиняемого обязали оплатить штраф. 3 человека погибли в результате жесткой посадки Boeing 737 в Стамбуле. Самолет выкатился за пределы взлетно-посадочной полосы и развалился на 3 части. Подробности в следующем материале рассказывает Никита Конев. До 3 человек увеличилось число жертв аварийной посадки Боинга 737 авиакомпании Pegasus Airlines в международном аэропорту Сабихи-Гекчен в Стамбуле. Всего на борту находились 183 человека, госпитализированы 177, и 3 из них сейчас находятся в реанимации. Лайнер выполнял рейс из Измира. Все произошло, когда он приземлялся. Самолет выкатился за пределы взлетно-посадочной полосы и развалился на несколько частей. Официальную причину катастрофы не называют, но в прессе появились сообщения, что все произошло из-за плохой погоды. Пилоты приняли решение сажать самолет при сильном ветре, хотя посадку 2 других лайнеров, прилетевших раньше, отложили. По данным российского посольства, среди находившихся на борту пассажиров россиян не было. Это была рубрика «Чрезвычайные происшествия». Берегите себя и до встречи в эфире.